Ребята, покажу вам два таких самых частых вопроса, которые с карго при сборке людей возникают. Вот первый, это карго 16 снова, но это принцип будет одинаковый для всех. Включаем. У нас загружается монитор и загорается здесь буква П. Сейчас загорится П, паркинг. Если мы паркинг не снимем, он у нас не поедет. Нажимаем тормоз. Саша нажимает тормоз. У нас тормоза 3. Ручник, ножной или ручной. Снялся с паркинга. Теперь он может ехать. Видите? Саша, остановись. Если у нас жабка будет перетянута вот здесь, вот будет неправильно выставлена жабка, допустим, вот так она будет, как бы там, вот покажи, паркинга нету, газуй. Саша дергает, но не едет. Если у нас будет не выставлена жабка, у нас 3 тормоза. Вот это ножной, ручник и ручной. Если какой-то из них некорректно настроен, у вас горят стопори, он не будет ехать. И второй момент, понижающий редуктор. Саня, включай понижайку. Снимаем с паркинга. Газуем. И слышим, что у нас воет мотор. Но он с места не двигается. И покажи, что меняется скорость. Но при этом он стоит на месте. Он стоит на месте. Все, мы слышим только шум. Давай, ближе, еще. Но мы слышим только здесь шум и все. Это неправильно отрегулирован. Саш, нажми тормоз, стоп. Это неправильно отрегулирован палец понижающего редуктора. Если он будет сильно выходить, он просто будет стоять на месте и гудеть. Если он будет мало выходить, он не будет его включать. Поэтому настроить вот эти 2 гайками мы выставляем заход пальца и изменение передачного числа и подключение понижающего редуктора, либо транспортная передача. И в то же время, если мы так его просто опускаем, ничего не меняя, паркинг сняли, он едет.